Добрый день. Обзор печи. Новгородская область, деревня Каменка у Константина и Веры. Вот. Ребята захотели печь камин с лежанкой большой, потому что большая семья, чтобы всем можно было уместиться. Камин, чтобы можно было на огонь посмотреть. Вот. И варочную камеру, чтобы можно было печь пироги. Уже нагрелось немного. Вот, принцип работы таков. Закладываем дрова. Вот. Открываем прямой ход. Вот он, прямой ход. Задвижечка видно, наверное, да? Вот. Открыли прямой ход. Открыли поддувало. Загрузили дрова. Вот, и горит у нас огонь. В таком режиме печь работает 15-20 минут. Для того, чтобы схватились дрова. Так как печка еще у нас сыровата с вами, вот, ей будет тяжело пустить по каналам весь наш дым. Поэтому мы ждем чуть-чуть подольше, мало дров, там 6-5 полешек подкидываем пока. Вот, а это основная задвижка первого этажа, которая перекрывает первый этаж от второго, отсекает. Так, межэтажное перекрытие сделано нержавейкой. Зазор внутри 10 сантиметров от кирпичной трубы. Пройдено фаербатом. Упорная вата. Сейчас, кстати, проверим. Прямой ход закрываем. Как у нас с тягой. Вот, тяга сразу стала уменьшаться. Дровишки, все как начнет затухать. Тяжело пока ей немного. Ну ладно, в общем, по эксплуатации потом еще сниму одно видео. Всего хорошего.